В условиях пандемии и карантинных ограничений пылающий камин помогает избавиться и от негативного эмоционального осадка. Еще в древние времена шаманы, колдуны и волхвы знали о великой очистительной силе огня. Разгрузка психики возле горящего очага является своего рода эффективной психотерапией. В наше время повальных стрессов камин вновь приобретает статус доброго домашнего лекаря, деликатно врачующего домочадцев от душевной неуравновешенности. Душевные семейные посиделки с друзьями возле камина отодвигают на задний план волнения и тревоги, вызванные массовым опасным заболеванием. А сверкающая за окном яркими красками листвы осень прибавляет ощущение уюта и защищенности. Информация предоставлена Камин Лайн. Ждем вас на нашем сайте.